Средство от кашля народное, помогает очень быстро. Черная редька. Сейчас мы ее разрежем, добавим мед и подождем, пока настоится. Разрезали, теперь нужно выскоблить то, что в серединке, ложечкой и ножиком. Вот так у меня получилось. Ну, теперь кладем в тарелочку, наполняем медом. Вот так. Кстати, может прикрыть. Да, вот так прикрываем чем-нибудь. Наверное, пленочкой еще замотаю. И оно настоится, и вот получится замечательный сок внутри. Этот сок нужно принимать от кашля. Сколько сможете, мне кажется, ложки 4 чайных вполне хватает. Помогает вообще мне лично, очень быстро помогает.